Мы разжигаем судьбами костры, в огонь бросая собственные души. А ночь темна, углы ее остры, и это пламя постепенно тушит. Ты выстоишь, коль ты не одинок, костер разводить с верными друзьями, и ветра неуемного поток в единстве вашем не найдет изъяны, когда вы вместе ярче ваш огонь, и не обделит этот мир дровами, к теплу костра протянута ладонь, и греет взгляды свет, рожденный вами. Немые звезды конопатят ввысь, и пламя конкурирует с луною. С друзьями всем ты искренне делись. Оставь пустым пространство за спиною. Отдай костру эмоции, мечты, коль это всем поможет вам согреться. Играют тени, слуги темноты. Не дай ты им проникнуть в твое сердце. Сгущает время, тучи над тобой, взлетая вверх, бесследно тают искры. Не проиграй ты ночи этой бой. Огонь без дружбы тухнет очень быстро. Проходят годы, и звенит струна. Дарите миру свет, не напоказ вы, и в памяти храните имена тех, чьи костры давно уже погасли.